поэтическую студию «Парус», и сейчас они почитают стихи. Ребята, мы ждем вас здесь, на нашей сцене. Выходите. Когда на бой смертельный шли вы, отчизны верные сыны, о жизни милой и счастливой мечталось вам среди войны. Вы от фашизма мир спасли, вы заслонили нас сердцами. Поклон вам низкий до земли, в долгу мы вечном перед вами. Вы героически прошли с годами все 4 года. Вы победить врага смогли и заслужить любовь народа. Спасибо вам, отцы и деды, спасибо, братья и сыны, за ваш подарок к Дню Победы, за главный праздник всей страны. Есть в каждой победе беда. Победам мы шли до победы. Дошли те, на ком ордена сияют натертой монетой. Я к вам, умудренные деды, взываю, колено склонив. Сияйте бессмертием победы за всех, кто погиб, не дожив. До мая, 9 мая, до этой победной весны пусть звон колокольный медальный всю плесень сотрет со страны. Скажу, не ура слышу в песнях, а горькую боль за людей, за наших сияющих дедов, израненных волей вождей. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось, и холод, и голод, и ужас все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнце нам светит, мы дружной семьей быть должны.